Только народ Украины имеет право определять внешнеполитический статус государства Украины, как любой народ в любом другом правовом государстве. Поэтому один из основных программных принципов ⁇ это проведение всеукраинского референдума. Это не просто инициатива. Это, это решение уже принято 1 октября на съезде всеукраинском, где присутствовали все регионы, высказались. Поэтому инициатива фактически уже запущена. Вопросы проведения референдума, которые вынесены, они будут представлены в предусмотренном законом порядке тем органам, которые должны их зарегистрировать. То есть Центральная избирательная комиссия, они Почему? уже готовы. Почему именно нейтральный статус? Какая аргументация? А, Опять-таки, мы несем мир и порядок в наше общество. Мы должны понимать, что сегодня Украина превратилась из субъектов, объект геополитики. Фактически путем соци социологических опросов институты, которые их проводят, они разрывают общественное мнение и манипулируют им. Часть народа, они говорят, сегодня хочет вступить в блок, какой-то военный блок. Часть народа, они говорят, не готовы вступить. Для того, чтобы определиться... И понять эту суть вопроса существует единственный правовой механизм. Это закон о всеукраинском референдуме, который предполагает, что выскажется народ, и та власть, которая будет на момент референдума, будем это мы или будет это кто-то другой, действующая власть, она должна будет исполнить волю народа. Наша позиция, Украина повинна быть мирной, нейтральной державой.